Опять этот холодный дождик. Солнышко уже 3 дня нет. Забыла меня. Душок лечит, только злясь будет. Все спят, никто из домов не выходит. На улицах пусто, мне так одиноко. Нужно пойти и найти солнышко. Пора собираться в путь. Я котенок, смелый, ловкий, умелый. На край света я пойду, классное солнышко найду. Я помог и сильно помел. А я котенок, смелый, ловкий, умелый. Я иду искать солнышко. А мама, и я пойду с тобой, я тоже хочу найти солнышко. А что ты умеешь делать? Я котенок смелый, ловкий, умелый. Плаваю, умеляю, друзьям помогаю. Отлично, вдвоем веселее. Помогите, помогите, спасите, кто не слышит меня. Ты чего кричишь? И чего-то плавнуешь, и кто-то. Я маленький зайчик. Я зябь, протропит теплого солнышка, и я не умею плавать. Я тебя сейчас спасу. Мы за солнышком идем. Идем его искать и спасать. Пойдешь с нами? Пойду. Что ты умеешь делать? Я умею прыгать, вот, посмотрите. Ну, когда пошли? Как же долго мы идем, а солнышка все нет и нет. Смотрите, друзья, какая глубокая пропасть. Не бойтесь, я сейчас перепрыгну и что-нибудь приду. Взберетесь на ту гору, там и до солнышка недалеко. Совсем близко? Да-да, очень близко, рукой подать. Поспешим, друзья. Идите поскорее, людям тоже плохо без солнышка жить. Добрый придумал. Привет, ты кто? Я веселое легкое облачко. Живу на небе. Люблю летать и наблюдать за всеми свысока. Ты во мне наблюдаешь? Да, и знаю, что ты и твои друзья очень храбрые. Мы стараемся быть лучшими на свете. Облачко, ты не знаешь ли, где солнышко живет? Знаю. Высоко-высоко.
за облаками. Его спрятала моя бабушка, большая туча. Садитесь на меня, я вас быстро отвезу. Я долго спала. Все, посыпайся, хватит спать, дел полно. Спрятала меня большая туча. Вот я и уснула. Выходи скорее, всем очень грустно без тебя. Люблю тебя, солнышко. Ну как я поднимусь на небо, такое заспанное? Мне стыдно. Мы сейчас тебя дома умоем. Нас только трое, только трое. Мы зато мы можем лазить, прыгать, как никто. Я не привыкать воду не взять, я утопаю, меня спасать. Мы друг друга выручали в трудный час, как чем мог, другу помог. Мы на хлеб солнца, на дети посмотрели.